Здравствуйте, с вами я, Диана. И сегодня я хочу вам рассказать о такой ситуации, когда необходимо встретиться с человеком, которого вы давно не видели по разным обстоятельствам, но необходимость увидеть и встретиться существует. Я хочу вам рассказать, что надо сделать, чтобы встретить или чтобы он явился к вам. Для этого надо ветреную погоду. В любое время суток. Главное, чтобы была ветреная погода. Выйти на перекресток. Встать на ветер лицом. И лучше, если это будет ветер дуть с восточной стороны. И по часовой стрелке крикнуть на 4 стороны света. На восток его имя. Первый на восток, потом юг, потом запад, север. Вот таким образом. Получается, что надо крикнуть имя, прокричать громко 4 раза, стоя в центре этого перекрестка. И поворачиваться надо в центре. На все стороны света прокричать громко, еще раз говорю, его имя. И встреча обязательно состоится. Встреча состоится в период от такого вызова до этой встречи должно пройти от недели до полугода. Вот в это время вы обязательно встретитесь с этим человеком. Вот. Таким образом, сам ветер обеспечит вам встречу. Повторяю, 3-й раз, будьте любезны, внимательно. Кричать надо. Если на меня, я стою на востоке, дует ветер, то я обязательно прокричу имя этого человека. Потом повернусь на все 4 стороны. И таким образом встреча будет. Ну вот и все. Что я вам хотела сказать на сегодня? Осталось время поставить лайк, написать комментарий, задать вопросы, подписаться. Все, что я хотела вам на сегодня сказать и рассказать. Всем удачи, любви, главное здоровья. И не теряйте людей, необходимых вам. Ну, лучше выйти на ветер и назначить встречу на ветру с этим человеком. Пока. Все.